Здравствуйте, дорогие друзья, на канале Двойная Порция. Сегодня мы с вами сделаем самоделку прямо на кухне, которая изменит вашу жизнь на до и после. Для этого нам потребуются две вот такие вот палочки. Сейчас вы увидите, как мы их сделаем. Получилось две вот такие вот палочки. Сейчас нам нужно выбрать две ровные стороны, то есть абсолютно ровные. Не там, где мы пилили, которые немножко вот не соприкасаются, а две абсолютно плоские, две ровные стороны. Допустим, это будут вот эти стороны, да? Для них мы сейчас делаем вот такую штуку. Берем обычный клей момент, универсальный, и вот так вот намазюнькиваем. Чуть-чуть здесь и чуть-чуть здесь. С помощью обычного ножа вот это все мы распределяем вот так вот ровным слоем. Как мы знаем, клей момент нужно наносить и выжидать 10 минут, иначе ничего клеиться у нас не будет. Следом мы с вами берем обычную наждачку, в нашем случае 400-ка. Давайте вот так вот на глаз отмеряем. Где-то вот так. И вот такие вот полосочки мы с вами вырезаем. Также добавим клей момент. Немного, прям чуть-чуть размазюкали вот так вот и все. Мазать надо прям совсем немножко. Вот так вот размазали. Будьте очень аккуратны с канцелярскими ножами, потому что это просто что-то невыносимое. Чуть-чуть задел палец и отрезал пол пальца вот так вот. И ноготь, и палец чуть ли до травмпункта дело не дошло. Благо кое-как с помощью скотча все это приклеил. То есть палец располовинился на две части. Но бывает. Будьте аккуратны. И вот так вот накладываем. Накладываем и прижимаем. Важно не время, которое вы уделяете на прижим склеиваемых частей, а сила прижима. Все. То есть сильно придавили и сразу все приклеилось. Интрига. Для чего эти палки, да, нужны? Интрига, которая будет раскрыта в конце видео. Всем абсолютно эти штуки будут нужны. Абсолютно всем. Каждой хозяйке в доме данные палочки просто необходимы. Получили мы две вот такие вот колотушки. Следом, что мы с вами делаем? Берем обычную дрель, попросите у супруга, либо попросите супруга это сделать. Мы это делаем все на кухонном столе, грубо говоря. Все, чуть-чуть подтянули. Кстати, ставьте лайки, у кого также пригнутый ключик. Здесь, как бы, конечно, не принципиально, прямо ровно, чтобы все было, но чуть-чуть, плюс-минус, должно быть ровно. Все, обязательно подкладываем что-то под поверхность, которую будем сверлить. И аккуратненько вот так вот просверливаем. Очень важно сделать пару движений наклонных. Вот так. И вот так. Тем самым мы наше отверстие как бы делаем вот такой вот формы. Получается как песочные часы. Следом все делаем то же самое. Сверлим и делаем два наклонных отверстия. Все, получились вот такие вот отверстия с конусом, грубо говоря. Вот эти отверстия чуть-чуть мы с вами обработаем. То есть вот так вот на наждачке. Оп. И здесь. Чтобы никаких у нас тут заусенцев с вами не было. На этом наши плотницкие, так сказать, слесарные работы практически завершены. Берем кисточку. У кого нету льняного масла, в принципе, не обязательно. У нас есть, мы это сделаем. Берем обычное льняное масло, потому что все это будет необходимо, может быть, время от времени и промывать, допустим, под водой. И данным образом мы с вами древесину
защитим. Льняное масло абсолютно безопасное, то есть им можно обрабатывать пищевые даже продукты и так далее. Разделочные доски, кто не знал, кстати, могу снять и показать, как правильно ухаживать за разделочными досками. Чтобы они не портились, чтобы они не трескались, как правильно за ними вести уход, так сказать. И у нас получаются вот такие вот красивенькие две заготовки. Следом, что мы с вами делаем? Нам необходимо найти вот такую вот заготовку. Это обычная шпилька. Шпилька есть у каждого мужика в гараже. Все, шпильку одну ставим сюда, вторую вставляем сюда. Получается у нас вот такая заготовка, да? И здесь уже будет у нас регулировочная, так сказать, гайка. То есть мы можем выбрать размер, который нам необходим с вами, да? В нашем случае размер будет максимальный. И вы задаетесь вопросом, для чего же все это нужно было? Вот для этого и нужно. У нас есть две баночки, две закаточки, которые хорошенько так я затягивал в прошлом году. Мы, грибники-лесники, любим грибочки, любим помидорчики со своей дачи, так сказать. Да, и все эти банки туго закручены, и их невозможно просто вот так вот открутить. Приходится либо ножом ковырять что-то там как-то банку, либо открывашкой портить крышку. Теперь у нас есть чудо нунчаки. Мы с вами вот так вот на максималочку разворачиваем, упираем и вот таким вот образом незамысловатым, посмотрите, хоп, хоп, и у нас все открылось. То есть абсолютно любая банка, ну немножко протекло, потому что я еще не профессионал в открывании данным способом. Но, тем не менее, крышку мы с вами спасли, ничего не поломали. То есть крышку можно спокойно использовать во второй раз. Давайте попробуем грибы. Вот, в любом случае, руки у меня еще в льняном масле и немножко проскальзывает. Так что в любом случае необходимо вот полотенчик. Получается, также зажимаем и вот так вот откручиваем. Ничего сложного. Да, можно, конечно, вот с этими ручками поиграть. Я сделал 31,5 сантиметра. Можно сделать, наверное, 40. Будет поудобнее. То есть хвататься будет лучше. Они будут лучше сжиматься. Но, соответственно, тоже можно пережать, и банка лопнет. Соответственно, маленькие баночки мы скручиваем вот так вот. Да, маленькую баночку, хоп. Любую крышку, бутылку, что угодно. Стягиваем. Не можем открыть, стянули до бутылки. Закрылась там баночка с чем-то, чем-либо, неизвестно там, ну, с тем же маслом, да? То есть берем, вот так вот зажали, вот так вот взяли, вот так, оп, и открутили. Оп. Соответственно, у нас эта заготовка может быть любой длины, любая банка, любые ручки. Все делаем под свои нужды. Вот такой вот интересный лайфхак, тест-обзор, очумелые ручки у нас сегодня получился. Пишите свои комментарии, что вы думаете по данному виду видеороликов на нашем канале. А я прощаюсь с вами и увидимся уже в следующем видео, где мы протестируем еще что-то интересное, что сэкономит ваш бюджет. Пока!